Я сели в самолет, но явилась та самая я же мать со своим мелким абортышем. Извините, кто может уступить бесплатно нам с моим 2-летним ребенком? Он недавно появился на свет. Да уж, та самая я же мать. Мама, не уступай! Мы не собирались никому уступать. Мама, не уступай! Мы не собирались. Ну, кто? Кто согласен на бесплатно? Никто! Ну ладно, тогда растолкну кого угодно, кого захочу. А ну пошла отсюда. Пошла, сказала. Извините, но я не буду никуда уходить. Это не ваше дело. Сидите на полу. Ну ладно, тут есть место на полу. Внимание, самолет закрывается. Прошу всем пристегнуть ремни безопасности. Мама, меня опять трясет. Ну, дочь. Мам, меня сейчас вырвет снова. Потерпи. Мам, у меня глаза вылетели из орбит. Внимание, внимание. Самолет очень резко упал. Прошу всем надеть спасательные жилеты, если они у вас есть, и покинуть самолет. Мы находимся в этом же океане. О нет, мам, это конец. Конец моей жизни, я же не умею плавать. Дочь, я тебя буду держать. Не переживай. А на этом первая серия подошла к концу. Простите, что пришлось остановить. Мне позвонила мама, поэтому я сделала отдельное видео. Поэтому ждите вторую серию. Всем пока-пока!